Всем огромный привет! Вы находитесь на моем канале «Сказочная страна Амигуруми». И сегодня я хочу вам показать и связать вместе с вами вот такую вот заюшку. На моем канале уже есть разные зайки, и маленькие, и большие. Вот, но захотелось мне еще связать другой вариант зайки. Вот такая вот у нее наряд, тоже с длинными ушками. С другой немножко мордочкой. Так она выглядит сзади, с хвостиком. Одежда полностью снимается, одежду мы будем вязать с вами вместе. Цвет одежды вы можете выбирать самостоятельно. На зайку пошло чуть больше 2 мотков основного цвета. Когда будете вязать одежду, то если вы будете брать разные цвета, вот как у меня здесь сочетание, то понадобится немножко больше, чем один моток основного сиреневого цвета, потому что много надо будет и рюш вязать, и ботиночки, и шапочка, в общем. А вот если будете вязать однотонной, то смело это будет где-то 2 мотка. Зайка размером, сама зайка размером. Размер зайки где-то 33-34 сантиметра. Если мерять вместе с шапочкой, то получается 38 вместе с ушками, как у Мини Маус. Микки Маус, Мини Маус. Глазки у нас 16 миллиметров. Полностью одежда снимается. Давайте посмотрим, как она без одежды. Вот я снимаю. Все снимается очень легко. Вяжется все вот такие вот ботиночки. Вот такая вот шапочка. И пуговички. 3 пуговички понадобится. Пуговицы я брала большие. Зайчка большая, заюшка у нас, поэтому пуговицы большие. И вот такой вот платьице. Все снимается. И вот такая вот зайка получается. Вот такая вот милашка. Вяжется отдельно ручки и ножки. Затем в процессе вязания мы ввязываем и ручки, и ножки. Голова вывязывается вместе, и получается цельная деталь. Пришиваются только ушки. Только ушки пришиваются. А, и хвостик. Хвостик тоже пришиваю. Вот такая вот зайчка получилась у меня. Делать ушками можно делать разные прически. Есть. Если вам понравилась зайка, то приглашаю вас на свой мастер-класс. Приятного просмотра. Если появятся какие-то вопросы, обязательно пишите в комментариях. Я по мере возможности всегда отвечаю очень быстро. Также не забывайте ставить лайк, подписываться на мой канал, потому что у меня очень много разных мастер-классов выходит постоянно. Поэтому, чтобы не пропустить, подписывайтесь и ставьте колокольчик. Ну все, давайте начнем. Для вязания зайки нам понадобится немножко больше 2 моточков. Это 136. Это пряжа Воланс Bunny Baby на 100 грамм 120 метров. Можно брать пряжу любого производителя на 100 грамм 120 метров. Понадобится нам чуть больше 2 моточков. Дальше нам понадобится ниточка для утяжки. У меня это... В общем, возьмите любую плотную ниточку для утяжки, кто какую использует. Дальше нам понадобится 2 крючка, это 4,5 и 7. Иголочка с черной полухлопковой пряжей для вышивания
ресничек и бровок, и также для утяжки мордочки. Да, для утяжки глаз нам понадобится вот такая вот длинная иголочка, ножницы, маркер, также глазки. Глазки 16 миллиметров. И носик. Носик 15 миллиметров. У меня черный, можно взять розовенький носик. Или можно просто вышить. Носик 15 миллиметров. Все, давайте начнем. Сначала мы с вами свяжем ручку. Две ручки. Первую я уже связала. Вторая вяжется точно так же. И давайте свяжем с вами вторую точно такую же ручку. Для этого нам понадобится... Берем пряжу. И набираем 2 воздушные петли. Со второй петли от крючка, вернее, во вторую петлю от крючка я провязываю 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Первый ряд готов, второй ряд. Все 8 прибавок. В каждую петлю 2 столбика без накида. Провязав первую прибавочку, я ставлю маркер в первый столбик. И дальше провязываем, подтягиваю я хвостик. И дальше провязываю все 8 прибавок. Вторая прибавка, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая и 8. В конце ряда у нас получается 16 столбиков. Третий, четвертый и пятый ряд я провязываю без прибавок и убавок, 16 столбиков без накида по кругу. Давайте так провяжем 3 ряда. Итак, провязала, вот такая деталь получается. Теперь 6-й ряд. В 6-м ряду я снимаю маркер и провязываю 6 столбиков без накида. В первый столбик я ставлю маркер и провязываю 2, 3, 4, 5 и 6. Дальше провязываю 2 убавки подряд за передние полпетельки. Первая убавка, вторая убавка. И дальше до конца ряда 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Дальше 7-й ряд. Снимаю маркер, провязываю 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 2 убавки. 1, 2 и до конца ряда 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 5. Вот такая деталь получается. Теперь с 8 по 18 ряд 11 рядов я провязываю. Кстати, в 6 ряду у нас получается 14 столбиков, в 7 ряду 12 столбиков. И дальше с 8 по 18 ряд 11 рядов я провязываю 12 столбиков по кругу без прибавок и убавок. И постепенно наполняю ладошку. Ладошку я сейчас наполняю плотненько, а саму ручку средней плотности. Она мягенькая вот такая вот, но набиваю где-то вот так вот. Больше половинки набиваю. Ручку здесь плотненько, а здесь средней плотности. Все, давайте провяжем 11 рядов. Итак, провязала я ручку.
Значит, до 18 ряда набила я уже полностью деталь. Вот, и теперь 19 ряд. Значит, мы закончили, получается, ну, на серединке, практически на серединке детали. Для того, чтобы нам ввязывать ручки, нам нужно довести, то есть в 19 ряд мы провяжем всего лишь 4 петельки, чтобы дойти до серединки ручки, задней части руки. Чтобы потом можно было сложить пополам и вот, связать две стороны вместе. Вот. То есть до вот этой вот части провязываю в 19 ряду 1, 2, 3, 4. Вот довязала я до серединки задней части. Теперь дошли мы до задней части, до середины задней части ручки. Теперь складываем деталь пополам. И теперь будем провязывать, так как у нас 12 столбиков, мы должны провязать в длину 6 столбиков без накида. Я в первую петельку и вот на противоположной стороне провязываю вместе столбик без накида. И так соединяем полностью деталь. 2, это будет 3, 4, 5 и последняя 6. Вот мы провязали. Теперь я отрезаю небольшой хвостик. Так как мы будем ручки ввязывать, я не оставляю ниточку для пришивания. Все. Ручки мы связали. Вот они абсолютно одинаковые. Две ручки провязали. Теперь давайте начнем вязать ножку. Итак, ножка выглядит вот так. И нам нужно связать точно такую же вторую ножку. Давайте свяжем. Итак, набираю 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Провязав цепочку из 8 воздушных петель, со второй петли мы начинаем вязать. Со второй петли провязываю прибавку, 2 столбика без накида в одну петлю. Ставлю маркер в первый столбик. Дальше по цепочке провязываю 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 5. В последнюю петельку я провязываю 4 столбика без накида в одну петелечку. 1, 2, 3 и 4. Теперь начинаем вязать по второй стороне. Вот по второй стороне. Вяжу вместе с хвостиком. По второй стороне провязываю 5 столбиков без накида. 1, 2, 3. Подтягиваем хвостик. 4 и 5. И в конце я провязываю прибавку 2 столбика без накида. 1 и 2. Первый ряд провязан. В первом ряду у нас получается 18 столбиков. Второй ряд. Снимаю маркер. Провязываю в первый столбик, провязываю прибавку 2 столбика без накида. Ставлю маркер в первый столбик. Дальше провязываю вторую прибавку. Дальше по цепочке я провязываю 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 5. Дальше 4 прибавки подряд. Первая прибавка, вторая, третья, четвертая
Дальше 5 столбиков без накида по цепочке. 1, 2, 3, 4, 5. В конце остается 2 петельки. В эти 2 петельки я провязываю 2 прибавки подряд. Первая прибавка и вторая прибавка. Во втором ряду у нас получается 26 столбиков. Дальше 3, 4 и 5 ряд, 3 ряда, 3. Я провязываю 26 столбиков без накида, без прибавок и убавок. Давайте провяжем. Так, провязала я 3 ряда. Теперь 6 ряд. Снимаю маркер и провязываю первый столбик, ставлю маркер обратно. Дальше вяжем 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Провязав 9 столбиков, мы провязываем 5 убавочек подряд. Первая убавка, вторая, третья, четвертая, и пятая. Дальше до конца ряда провязываем 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. Вот такая деталь получается. 7 ряд. Провязываем в начале 8 столбиков. Первый провязываю, ставлю маркер. Дальше 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Дальше провязываем 3 убавки подряд. Раз, два и 3. Дальше до конца ряда 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. В 7 ряду у нас получается 18 столбиков. 8 ряд провязываем 8 столбиков без накида. В первый столбик я ставлю маркер. Дальше провязываю 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Дальше провязываю 2 убавки подряд. Первая убавка и вторая. Дальше до конца ряда я провязываю 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Теперь в 8 ряду у нас получается 16 столбиков. Дальше с 9 по 16 ряд 8 рядов я провязываю 16 столбиков без накида. И при этом набить нужно полностью ножку, ступню плотненько, а уже саму деталь
саму ножку уже средней плотности. Значит, давайте так провяжем 8 рядов, 16 по 16 столбиков. Итак, провязала я 8 рядов, я уже набила деталь. Вот, и вот где мы остановились, тоже посередине ножки. Нам нужно провязать до вот этой вот части, до задней части, до серединки задней части, и тоже соединить деталь с двух сторон. Поэтому я снимаю маркер, и 17 ряд я провязываю 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Вот я провязала до середины ножки, вот до середины, складываю пополам, и теперь буду провязывать 2 стороны вместе. Так как у нас 16 столбиков, то по соединению мы должны сделать 8 столбиков без накида. Итак, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и последнюю 8. Вот соединили мы ножку. Теперь обрезаю ниточку и закрепляю. Вот 2 ножки у нас получилось, абсолютно одинаковые. Вот. И теперь давайте начнем вязать туловище. Итак, приступаем к телу. И начинаю вязать 2 воздушные петли. Провязав 2 воздушные петли, во вторую петельку от крючка я провязываю 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. 8 столбиков по кругу, это первый ряд. Второй ряд, все 8 прибавок подряд. В каждую петелечку 2 столбика без накида. Хвостик я вяжу вместе с деталью. Ставлю маркер в первый столбик. И дальше провязываю по кругу все 8 прибавочек. В конце ряда должно получиться 16 столбиков. Хвостик подтягиваю. 4-я прибавка, 5-я, 6-я, 7-я и 8-я. По кругу у нас получается 16 столбиков, 3-й ряд. Снимаю маркер, провязываю столбик без накида, ставлю маркер обратно. Дальше провязываю следующую прибавка, 2 столбика без накида. Так нужно провязать до конца ряда. Всего 8 повторений. В конце 3-го ряда должно получиться 24 столбика. 1 столбик плюс прибавка. Так повторяем 8 раз. Итак, 3-й ряд я провязала. По кругу у меня 24. 4-й ряд. В 4-м ряду я снимаю маркер, провязываю столбик без накида, ставлю маркер обратно. Это 1-й столбик. Дальше 2-й столбик. И в следующую прибавка 2 столбика без накида в 1 петлю. Так нужно провязать 8 раз. 8 повторений в 4-м ряду, и в конце ряда у нас должно получиться 32 столбика. В этом ряду провязываем 2 столбик прибавка. Итак, в 4-м ряду у меня получается 32 столбика, 5-й ряд. Снимаю маркер и провязываю уже 3 столбика плюс прибавка. В 1-й столбик я ставлю маркер, дальше 2-й столбик, 3-й столбик без накида и в следующую прибавка. Так нужно провязать до конца ряда. Всего 8 повторений. В 5-м ряду получается 40 столбиков по кругу. Давайте провяжем.
Итак, провязали 6 ряд, провязываем прибавки через каждые 4 столбика. Столбик без накида, ставлю маркер, первый столбик. Первый столбик. Дальше провязываю 2, 3, 4 и прибавка. Так нужно провязать до конца ряда, всего 8 повторений. В 6 ряду получается 48 столбиков. Давайте так провяжем до конца ряда. Итак, я провязала 6 ряд, по кругу 48 столбиков. Теперь начинаем с вами в 7 ряду ввязывать ножки. Итак, 7 ряд, снимаю маркер и провязываю 8 столбиков без накида. В первый столбик я ставлю маркер. Дальше 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Теперь ввязываем ножку. Значит, берем ножку и разворачиваем ее таким образом, чтобы она стояла носочком в противоположную сторону, потому что маркер наш должен быть сзади, на спинке, поэтому ножка у нас будет смотреть носочком в противоположную сторону. Все, и вставляем крючок в ножку и на теле, вот так, и провязываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Провязали 8 столбиков без накида вместе с ножкой. И вот так вот получается, ввязали ножку. Теперь убираем хвостик. Вот, и провязываем по кругу 16 столбиков без накида. Хвостик я вяжу вместе. Можно вязать, можно нет, но я вязываю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и 16. Провязала 16 столбиков. Теперь вяжем вторую ножку, ввязываем. Вставляю в первый столбик на ножке и на теле. Хвостик будем вязать вместе с деталью. Раз, на ножке и на теле. 2, дальше не пропускаем петельки. 3, 4, 5, 6, 7 и 8. И дальше до конца ряда провязываем 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Все, у нас получается маркер задней части. Вот наша передняя часть.
Вот. Все, теперь 7 рядов провязываем без прибавок и убавок, 48 столбиков без накида. Вяжем туловище, 7 рядов, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и 14. 7 рядов. Давайте так провяжем. Итак, провязала я. Вот такая вот деталь у меня получается уже. Дальше 15 ряд. В 15 ряду снимаю маркер и провязываю первый столбик, ставлю маркер обратно и дальше провязываю 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Провязав 18 столбиков, теперь мы будем делать убавки на животике. Значит, делаем убавка. Дальше 2 столбика без накида. Дальше убавка. Опять 2 столбика без накида. Убавка. 2 столбика без накида. Убавка. Два столбика без накида. И дальше до конца ряда. То есть мы с вами сделали 4 убавки на животике. И теперь до конца ряда 14 столбиков без накида. Давайте провяжем. В 15 ряду у нас должно получиться 44 столбика. Итак, я довязала. Вот такая получается деталь. Дальше 16 ряд. В 16 ряду провязываем 21 столбик без накида. Ставлю маркер в первый столбик и провязываем 21 петельку. Первую провязали, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Дальше провязываем убавку. Дальше один столбик, второй. Дальше еще одна убавка. То есть в этом ряду мы провязываем 2 убавки на животике. И дальше до конца ряда я провязываю 17 столбиков без накида. В 16 ряду у нас должно получиться 42 столбика. То есть мы сделали с вами убавки 2 на животике. И дальше 17, 18 и 19 ряд провязываем без прибавок и убавок 42 столбика без накида. 3 ряда подряд без изменений. Вот так. Теперь давайте провяжем дальше 3 ряда. Итак, я провязала. Такая деталь получается. Теперь 20 ряд. Теперь мы с вами будем делать убавки. В 20 ряду провязываем 20 ряд таким образом. 5 столбиков без накида. В первую петлю ставлю маркер, провязываю 2, 3,
4, 5 и убавка. Так нужно провязать до конца ряда, всего 6 повторений. В конце ряда должно получиться 36 столбиков. Провязала я до конца ряда. Теперь 21 ряд. В 21 ряду я снимаю маркер, провязываю 4 столбика без накида. В первый столбик я ставлю маркер, дальше 2, 3, 4 и убавка. Так нужно провязать до конца ряда, всего 6 повторений. В конце 21 ряда получается 30 столбиков. Провязала. Дальше 22 ряд. В 22 ряду мы провязываем 3 столбика без накида. В первый столбик я ставлю маркер. 1, 2, 3 и убавка. Так нужно провязать до конца ряда, всего 6 повторений. В 22 ряду получается 24 столбика. Итак, провязала я 23 ряд. В 23 ряду я буду провязывать убавки через каждые 2 столбика. Провязываю первый столбик, ставлю маркер, провязываю второй столбик и убавка. Так нужно провязать до конца ряда. Всего 6 повторений. В 23 ряду получается 18 столбиков. Итак, в 24 ряду я буду уже вязывать ручки. Я немного набила деталь, туловище. Вот так. И теперь давайте провяжем 24 ряд. Я снимаю маркер. Провязываю первый столбик. И ставлю маркер обратно. Первый столбик. Провязываю второй столбик. Третий. И четвертый. Теперь беру ручку и прикладываю ее, немножко отдалила, и прикладываю ее, располагаем ладошку правильно, чтобы ладошка была на переднюю часть, одеваю петельку на ручке и на туловище и провязываю 2 вместе петельки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот, стоп. Вот. 6. Вот. Ввязали мы ручку с вами. Теперь хвостик убираем, но я его ввязываю, хвостик, вместе с деталью. Провязываю 3 столбика без накида. Так, нужно подтянуть петельку. Подтягиваю петельку. 1, 2 и 3. Так, вставляю сюда. Вот. Хвостик вставляю. Все. И теперь ввязываем вторую ручку. Прикладываю. Вставляю в ручку петельку и на туловище. И провязываю до конца ряда. У нас остается 5 столбиков без накида. 1, 2, 3,
4, 5. Все, до конца ряда я провязала 5 столбиков без накида вместе с ручкой. Вот. Теперь остается одна петелька. Я снимаю маркер. И в 25 ряду, я провязываю последнюю петельку и первую петельку 25 ряда. Последнюю петельку на ручке. Только это не последняя. Так, секундочку. Вот петелька на ручке. Последняя. И первая петелька 25 ряда. Вот так. И провязываю. Дальше ставлю маркер. Теперь в 25 ряду мы провязали первый столбик вместе с ручкой. Вот. Вкладываю в деталь хвостик. И дальше до конца ряда я провязываю 17 столбиков без накида. И 26 ряд провязываю 18 столбиков без накида, без прибавок и убавок. Давайте так провяжем. Все, я провязала 2 ряда шейки. Вот. Я так делаю вместо петель смещения, потому что многие не понимают про петлю смещения, как это все делать. Поэтому я придумала для себя упрощенный вариант. Людям это более понятно, тем более начинающим. Поэтому я не делаю петли смещения, не провязываю, а вот так вот продолжаю вязать, вот как я ручку провязывала. То есть и дальше продолжаю вязать. Ничего абсолютно не теряется. Вот, и людям так более понятно, особенно новичкам. Дальше. Теперь начинаем с вами вывязывать голову. 27 ряд.